Ну, там как было. Сначала люди бегали повсюду вообще дикие и жрали друг друга без остановки. Потому что зверя хуй поймаешь, и вообще у него зубы, там клыки. Может ведь и наоборот получиться. Потом одни чуваки допетрили, что можно хавчик выращивать и его точить. И зверей тоже выращивать можно, но только слабых, чтобы их потом замочить можно было без проблем и тоже схавать. Медведей там или тигров особо не повыращиваешь, а в те времена в лесах еще и не такое водилось. Вот. Для всей этой байды с безопасной едой нужна инфраструктура. Ферма там, поля, загоны для скота, колодец и прочая хуйня. То есть особо не побегаешь уже. А те чуваки, которые все еще бегали и жрали, периодически набегали на тех, у которых инфраструктура, и нещадно их пиздили. И все у них забирали, а что не могли забрать, сжигали. И дальше бежали.